Витамины, которые не нужно было давать, скажем так, с повышенным содержанием кальция. Поэтому доктор посоветовал самое главное сбалансированное правильное питание во время беременности во время, и после беременности, и во время кормления. Первую беременность мы кормились только кормом сбалансированным, всю беременность и до беременности. Но я думаю, благодаря этому у нас и не было проблем. Поэтому однозначно сбалансированный корм – это лучше, чем Питання, вот, каші, м'яса і все остальне. Собака Хантер, порода німецька легавая, Дратха Ар. Їй три роки. Ганяє утят, ганяє зайця, лісу, так що веде себе на охоті як охотнича собака. Ми перед кожним сезоном охотничим собаки. охотничого огляд, щоб вона була готова до охотничого сезону. Здравствуйте. Здравствуйте. Скоро охотничий сезон. Вы позвонили, сказали, что я должен приехать, как бы настроить вашего зверя, чтобы все было дальше хорошо. Да. Как него Как как лето прошло? Тренировки у нас тут рядом для собаки. О, да. Болото, лес, путята, вот, гоняет у тебя нормально, все хорошо. Ну на сезон надо посмотреть, тем более после кормежки на захромал захромал. Ну да, вот. на левую переднюю ногу. Ну что, начинаем было, я думаю, уже я лев сам кусила. И что-то такие вялые ставят, это приехал. Ну, наверное, хорошо, туда, что я приехал. Ну, сейчас да, сейчас У -у -у. посмотрим. Да. Его. Почему он захромал, вот такой яркой патологии я не обнаружил. То есть это может быть действительно он только только где-то mm -hmm. у него просто болит. Mm -hmm. он мог э, укусить его товарищ по, mm -hmm. по, mm -hmm. по вольеру. Mm -hmm. Вот это может быть действительно какая-то эта какая пчела сейчас э, проблемы с суставах нет точно а, проблемы там с ногтями какие-то порезы царапины тоже я не нашел. но если возвращаться к причине приезда сюда то если там будут проблемы то я бы не рекомендовал какие-то ближайший период потому что mm -hmm. если нога болит животное устает быстрее на охоте и соответственно чувствовать mm -hmm. он будет и эффект от охоты будет mm -hmm. совершенно не тот. если говорить о э, вообще подготовке к охоте то ну опять не забудьте проверить что у него все прививки сделаны особенно mm -hmm. бешенства лептоспироз, mm -hmm. потому что ну, наш регион к сожалению, но mm -hmm. опасны по этим заболеваниям, да? чтобы там не просрочился срок действия вакцинации. Так? Обязательно повесить ошейник, особенно mm -hmm. даже не от блох, особенно чтобы mm -hmm. он действовал от клещей. Потому mm -hmm. что опять регион наш опасен тем, что у нас много клещей, которые передают ну, mm -hmm. пероплазмоз, да? не mm -hmm. там про остальные другие заболевания. подготовки подготовке перед охотой очень важно за несколько месяцев начать готовить собаку физически. Бегать, прыгать, плавать и так дальше. Причем эти тренировки должны быть как у спортсменов по возрастающей. Собаки, которые охотничьи, они э, заболеваниям. Поэтому в предохотничий период животным обязательно нужно провести и профилактические вакцинации, особенно у тех, от тех заболеваний, которые передаются при помощи э, непосредственно контакта с диким животным. Это лептостероз, это бешенство, чума плотоядных и так, еще некоторые другие. Обязательно нужно провести профилактические какие-то действия, чтобы животное не было подвержено укусам клещей. Либо обработать капельками какими-то, либо повесить ошейник специальный. А перед самым периодом охоты, конечно же, доктор должен осмотреть, в принципе, общее состояние животного, для того, чтобы понять, он это животное может выдерживать вот такие нагрузки или нет. И последнее, что нужно, особенно для охотничьих собак, это моральная подготовка, то есть дрессура не просто физическая, потому что если охотничья собака видит какое-то убегающее животное, она может бросить хозяина, бросить всю эту компанию и просто убежать и потеряться. Ты нужно водить, опять же, в специальные там площадки, где помогут Хозяевам справиться с желанием животного не послушаться, а убежать. Если он будет хромать больше трех дней и внешне ничего не будет, то можно, конечно, я туда вас буду просить приехать ко мне, mm -hmm. чтобы мы сделали рентген там, вот этой области, mm -hmm. которая побаливает, может быть, там народное тело какое-то mm -hmm. выскочило. Ну и э, какой-то период все-таки пожалеть его из-за этой mm -hmm. Конечно. Хорошо, немножечко, ну зайнушку, дай, дай. Да, да, все, все, зайчик. Я к тебе скоро приеду еще раз. Выздоравливай.